Вкусного всем! Заставка и пояснение почему откуда к рецепту будут дольше, чем сам рецепт, извините. К вашему вниманию рецепт прообраза сливочного пива из цикла о «А Гарри Поттере – яичное пиво. Яичное пиво заменяло кофе зимой и ранней весной для большинства немцев на протяжении трех веков, вплоть до 17 века. Нежирные сливки или молоко 300 мл добавляли в Германии не везде. На севере варили такое пиво без него, у нас баварский старинный рецепт 1844 года. Далее добавляем сахар, 2 столовых ложки. Это приятный, можно сказать, десертный напиток. Допускается замена на мед. Яйца пару штук, отделяем желтки, тут используются только они. Хотя снова таки на севере не применяли молоко, применялось все яйцо с белком, взбивая его в пену, что и придавало напитку белый цвет. Взбиваем, смешиваем, ая -беа. так звучит его название, готовились с добавками сливочного масла, мускатного ореха, гвоздики, муки или имбиря. А мы по-баварски просто и добавляем главный компонент пива. Как правило, сорта пилснер или экспорт, хотя варят с любым. Нагреваем на огне чуть ниже среднего минуты 3-4, не доводя до кипения. Кстати, мы тут отступаем от старинного рецепта. Там нагревали молоко и пиво по отдельности, а затем уже смешивали. Но в 99% случаев сейчас не заморачивается. Нагревают уже смешанные, разницы никакой. Нагретое пиво, кстати, отличное средство от простуды. Я сам таким пользовался, но не зная про эти добавки, вкус у него был не очень, прямо говоря. А немецкие монахи, зная про такие свойства пива, добавляли молоко, яйца и сахар. И еще в начале прошлого тысячелетия наслаждались и здоровели. Кстати, если бы было молоко, да не интенсивно мешать. Пена будет пушистей. Попробовали, что пиво уже горячее, пена создает плотную корочку, пиво не кипит это важно. Выключаем огонь. Переливаем в кувшин. Подавали его в кувшинах обычно. И разливаем по чашечкам или бокалам. Сверху на пенку высыпаем щепотку корицы. И пробуйте. Подают его как холодным, так и горячим. Горячее пиво лечит от насморков и простуд. А в таком наборе еще и доставляет удовольствие. Самое оно в холодное время. Бодрит и несет здоровье. Пробуйте. А вам спасибо за просмотр. Ждем вас на нашем канале Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы.